Начинаются уже у нас полугодовые отчеты. Хочу немножко так вас проинформировать. То, что мы уже э, просчитали, скажем так, и очень нехорошие у нас цифры, это по заболеваемости ВИЧ-СПИД. За, э, в принципе, за год планируется обследовать население порядка 5%. Мы вкладываемся в свою полугодовую цифру, обследовано практически 2,3%, но за 6 месяцев у нас зарегистрировано 30 новых случаев заболеваемости. Из них 9 СПИД. 18 это потребители наркотиков, 8 это половым путем и рожденных от ВИЧ-инфицированных матерей 4 ребенка. Но дети до полутора лет, они остаются под вопросом, мы их в общем-то наблюдаем. И практически у нас все дети, которые находились у нас за весь период 5 лет, пока мы в общем-то ведем учет, у нас всего трое детей, трое детей остались ВИЧ-инфицированными. Но у нас находится на учете таких 7 детей. Из них 5 детей на постоянной аэротерапии. На учете у нас уже 308 человек. Это, в общем-то, с 300, это должно быть открытие уже отделения. Мы планируем, в общем-то, подавать в Минздрав об открытии пяти койках больных ВИЧ СПИД. Из них 70 это СПИД, уже четвертая стадия. За первые полугодия умерло 17 человек, из них СПИД 12, и из них 8 это ассоциированная форма, часто ассоциированная форма СПИД плюс туберкулез. Поэтому, как видите, у нас эта ситуация, в общем-то, пока не разрешается, и достаточно при хорошем обследовании мы очень благодарны променю, которые тоже делают они такую э, экспресс диагностику и те у кого она положительна они обращаются в наш кабинет довера, до обследуются и в общем-то уже идут на дальнейшее лечение но проблема здесь остается э, детки, которые рождаются, они должны отлучаться от груди матери сразу в роддоме, да, и они получают бесплатные смеси, то есть сразу переводятся на искусственное питание. По программе эти смеси должны закупаться за деньги городского бюджета, но, к сожалению, второй год они не могут, не можем мы закупить их за городские деньги, потому что у вас нет экономии бюджета. В прошлом году мы, в общем-то, Пошли ну, нарушения, не нарушения, но у нас остались деньги, немного с питания детей э, молочных смесей, и мы закупили сами 20 тысяч. Сейчас у нас, учитывая, что э, и родилось 4 ребенка, и у нас еще есть дети, которые до полутора лет наблюдаются, а до года они получают искусственные смеси. То на данный момент у нас смесей буквально на месяц, и то хватит не всем. Поэтому хотелось бы, конечно, у нас. На санчасти пока денег нет купить. Вот хотелось бы обратиться к городу, если есть возможность закупить смеси, потому что в общем-то это одна из проблем, если мать будет прикладывать ребенка к груди, понятно, что ребенок будет инфицирован. По службе взыскания задолженности это коллекторская компания, с которой мы работаем. Если вот кто получает уведомления от этой службы или идут телефонные звонки, я еще раз обращаю внимание, они вас отправляют к нам. Мы с ними заключили договор до 1 октября этого года, то есть до начала отопительного сезона. Поскольку мы такой договор с ними заключили, ну и основной критерий это те люди, которые не платили более полутора лет и имеют задолженность свыше 3000 гривен на один лицевой счет. Поэтому вот если такие звонки и рекомендации от них поступают, мы с вами, с этими должниками, кто к нам будет обращаться, можем заключить договор в рамках действия вот этого договора со службой взыскания задолженности, то есть до 1 октября. А вообще-то мои рекомендации вам настоятельно уплачивайте долги в силу ваших возможностей. В любом случае, ну, желательно, чтобы вы эти свои обязательства выполняли до значительного повышения цен. Вы видите, какая непонятная ситуация со стоимостью сейчас будет в связи с удорожанием газа или, вернее, непонятная ситуация с газом. Поэтому желательно, чтобы эти долговые обязательства были погашены. Поэтому воспринимайте правильно все вот эти вот действия. Я просто еще раз повторюсь, что мы вынуждены были заключать повторно и в этом году со службой взыскания задолженности договора, потому что у нас были определенные позитивные моменты по увеличению сумм расчетов населения после работы этих коллекторских структур. Поэтому, как говорится, как бы там ни было, но я не думаю, что те законопослушные граждане, которые своевременно оплачивают, должны страдать или содержать за счет своих платежей и все всю остальную часть людей, которые не своевременно оплачивают. Я вас благодарил как руководителей, представителей организации за ту помощь, которую вы оказываете, когда вы говорите со своими подчиненными о том, что, ну уважаемые, необходимо все равно рассчитываться за газ, за тепло в данном случае для того, чтобы мы рассчитались за газ, потому что, ну как, у нас с вами централизованное отопление, хотим мы этого или не хотим, поэтому в данном случае придется. И то, что мы будем хитрее, потому что где-то служба наши юристы или суды не успели. Ведь у нас судьи не два десятка, вы понимаете, в городе. Тоже они физически не могут отрабатывать каждый день по 100 исков. Поэтому в данном случае здесь есть вопросы. Я, кстати, если позволит Василий Минович, хочу сказать о том, что вот звонки были также, я не планировал информацию, но были звонки по поводу того, что, что уже можно получать дозволы на отключение от центрального отопления. Я просто Уточню, на сессии городского совета было принято только обращение э, Мин, Минрегутбуд и ЖКХ о том, чтобы, что сессия городского совета э, поддержала такую, такую точку зрения, э, что есть необходимость кабинету министров или министерству вновь вернуться к вопросу отключения от центрального отопления. То есть уже пускай, э, как говорится, на, на это кабинет министров обратит внимание, но ну, в силу, скажем, тех же проблемных вопросов с газом. Но это не значит, что принято какое-то уже решение. Тем более оно не принимается на уровне города. Это нормативный документ государственный. Поэтому есть в городе Межведомственная комиссия по подключению при исполнительном комитете. Как только будут изменения какие-то, все потребители будут уведомлены.